сказку начнем, как велит нам обычай. В одном королевстве жил добрый лесничий. Он жил одиноко в зеленой глуши, и в дочке своей он не чаял души. Для девочки милой и солнце светило, и дрозд распевал, и медведь танцевал, и роза цвела. Одним словом, в то место она красоту принесла. Но злющая мачеха там появилась, и в доме лесничего все изменилось. Она обожает своих дочерей, а Золушку гонит: работай скорей. Тебя не осталось, слова мысли хороших лет. Что за плачется, почему же досталось ты мне? Но я не одна, я не буду изгаляться. Мои кружки так все врём. Никуда не ходи и смотри, как я буду потом лежать один ночь по зимам. Сегодня ты и завтра ты. Уборка, готовка. Живо коктейль мне сюда принеси. Я суперзвезда. Я суперзвезда. Звезда. Как всегда неразлучно с моими крошками-дочками. Нам друг с другом не скучно, не такие, как все. Золушка, ты как лич, ничего не можешь ты достичь. Люди как люди, низкие статы. Риски и рисковые стандарты. Закажем ролл, устроим вечеринку. Ты иди, стирай, не беда, мне можно все. Я же суперзвезда. Я суперзвезда. Я суперзвезда. Звезда. Суперзвезда. Куколки мои родные, мои дочки дорогие, ну как мамочки свои, поспешите поскорей. Тут мы, мама, ох, устали, полночи поди не спали. Все дела, прически, платья, нету времени поспать-то. Ну а старикова дочь, что не может вам помочь? Ей, маманя, все равно, у нее делов полно. Чистит, варит, вышивает, занятость изображает. Нос заляя, щеки в саже, некогда умыться даже. Все у нас в округе тут Золушка ее зовут. Эй, пойди сюда, лентяйка. Лоботряска. Попрошайка. Ты обед уже сварила? А полы-то перемыла? Платье шила? Стол накрыла? Терла? Чистила? Месила? Да, сестрица, я сейчас. Все закончила как раз. Вы позволите чуть-чуть мне присесть и отдохнуть? Вот сказала, так сказала. Отдохнуть. Она устала. Так устала, чуть не плачет. Глянь-ка, мамонька, кто-то скачет. Я прибыл вам прочесть указ. Такой бывает только раз. Король оказывает честь всем девушкам, что в королевстве есть. Он созывает их на бал, чтоб принц одну из них избрал. Себе в невесты под венец проводит их король-отец. Так что, девицы, собирайтесь, на бал скорее отправляйтесь. Бал, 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 наконец-то карнавал! Снова вечер, блеск огней, платье шелье поскорей. Здесь оборки, тут волна, будет принц мой без ума. Нет уж, Золушка, послушай, ты сегодня уж не кушай. Платье мне получше шей, чтоб смотрелось веселей. Будет платье у меня, словно золотом горят. Ты сошьешь его не зря. Буду королевой я. Дочки, обе вы чудесны, будете вы все прелестней. А я? Много дел ведь у тебя. Уберись, приди в себя и подумай ты над тем, как пошить на платье всем.
звезды ярче светить, чем кометы, пролетающие над планетой. Из пустоты, без твоей красоты не летится юность темная птица. Близится вечное лето, ночь зари, ты в душе береги свою птицу, не дай ей разбиться. Золушка, а хотелось бы тебе поехать на бал? Ах, бал! Это музыка, свет, карнавал! Конечно бы хотелось! Надеюсь, надеюсь. Ах, умора, грязнулю на бал? Тебя, заморашку, принц даже не звал. Ты нас удивила. Какое желание. Ты нас насмешила, пустые старания. Малютки, не смейтесь, ведь ваша сестра вам платье пошила, была к вам добра. Золушка, послушай, крошка, потрудись еще немножко. Перемой-ка всю посуду, и потри полы повсюду. Дров на месяц накали, на как кофе налей. Посади среди цветов 40 розовых кустов, и пока они растут, подметай дорожки тут. Если будешь ты трудиться, все исполнишь до конца, то на бал полюбоваться сможешь ты в окно дворца, но нам давно пора. Где ты ходишь, справедливость? Ну скажи ты мне на милость. Достаются мне заботы, только грязная работа.
Золушка. Здравствуй, фея крестная. Родная девочка моя, о бале ты скучаешь. Не зря я вспомнила тебя. Сидишь одна, скучаешь. Ее на бал я соберу, и платье я в наряд превращу. Вы даже не беспокойтесь, из мышек сделаю коней. Из крысы выйдет кучер, а тыква, что всего прочней, кареты ее будет. Не случилось волшебство. Слово я забыла. Может, кто-нибудь поможет? Лебеди, бабеди, бум. Лебеди, бабеди, бум. О, фея, как же ты добра! Ты настоящий ангел! Спасибо, Боже, за тебя! Какое это счастье! Вот теперь на бал спеши, веселись там от души, но не позже, чем в 12 с бала надо возвращаться. Как пробьет 12 раз, все исчезнет в тот же час. Кони, кучер и карета, Золушка, запомни это. Как пробьет 12 раз, все исчезнет в тот же час. Буду помнить ваш наказ, и не подведу я вас! А во дворце прекрасном шел лучший в мире бал. Но принц в углу на троне отчаянно скучал. Как вдруг открылись двери, и вот она пришла. Прекрасная принцесса, мила и весела. В зале сразу же затихли гости, дирижеры, скрипки. Принц ей руку подает, танцевать ее ведет. Sei lontana, sogno all'orizzonte, manca le parole. E io sì lo so che sei con me, tu mia luna, tu segui con me. Mio sole, tu segui con me, con me, con me, con me. Time to say
Как вы прекрасны, облик нежный, подобен редкому цветку. В глазах сияют с неба звезды, я в них как в омуте тону. Кто вы? Откуда? Вас не знает и единая семья. От чувства сердце замирает, дрожит от слабости рука. Который час? Я уже грущу без вас, вас прошу, не уезжайте и меня не покидайте. Через минуту будет полночь. Полночь? Я должна скорее бежать. Еще мгновение. Я должна. Бьют часы на старой башне. Мое счастье — день вчерашний. Мне, принцесса, не бывать. Стану Золушкой опять. Где принцесса? Убежала. Слуги, все сюда! Догнать! Что она тебе сказала? Как зовут? И где искать? Ах, король, она исчезла, только туфельку нашли. Обыскать все королевство и достать из-под земли. Принц задумчив и печален. Принц о Золушке мечтает. Мне вчера приснился странный сон. День и ночь слились в один волшебный миг, и добрый ангел предо мной возник. А на свете все ночь за окном, вьюга не лети, сердце, не грусти, подскажи мне, как ее найти. Жизнь потекла привычным ходом. У печки Золушка сидит. Она с утра тихонько вяжет, вздыхает только и молчит. А дамы бурно обсуждают прошедший бал и без конца большими веерами машут у разогретого лица. Слыхали? На балу-то что случилось? Красавица какая-то явилась, вмиг окрутила принца молодого, потом сбежала. Что ж такого? А то, что туфли, убегая, уронила, которые на балу она ходила. Так принц и туфли ходит по домам, на ноги дама примеряет сам. Кому придется эта туфля в пору, принцесса станет миг без разговору. Мама, я принц. Уже не может быть! Скорее к маме ноги мыть! Как мило с вашей стороны! Вы раньше к нам не заезжали. Мои малышки так скромны. Увидев вас, с метенью убежали. Зовите их сюда, мадам. Увидеть я хочу всех юных дам, что в доме этом проживают. Скорее, девочки, сам принц вас ожидает. Oh, this my shit. All the girls that be like this. Few times been around that track, so it's not just gonna pick my track, 'cause they ain't no holler back girl, ain't no holler back girl. Few times been around that track, so it's not
приятно, как мы рады. Сам ваш приезд для нас награда. Прошу вас, дамы, проходите. И туфлю эту вам примерить разрешите. Кому придется эта туфля в пору, принцессой станет миг без разговора. Им эта туфля не подходит. А кто это в синях там ходит? Это Золушка, моя родная дочь. Ну что ты ходишь тут? Пошла отсюда прочь! Нет, нет, прошу, мадам, примерить туфлю всем я должен. Ну, Золушка грязна, страшна, ей стать принцессой просто невозможно! Отец, смотрите, туфелька как раз. От счастья я умру сейчас! Красавица, себя я узнаю, я счастлив, от любви горю. Золушка, ты будешь моей женой? Да, я согласна. Приходит сказка в каждый дом, сердца людей, что счастье потерялось в нем. Скорее, И кто это знает, тот сразу попадает в свой самый-самый лучший сон. и он на настежь распахни, и солнце луч в себе пусти. И пусть сбываются мечты, ты только верою живи, что все исполнено любви. Если вместе, хлопать на месте, хлопать в ладони и подпевать. Сразу сказка, сказка да песня, будет всегда тебе дороге помогать. Если вместе петь эту песню, чтобы подняться выше небес. В нашей жизни есть всегда место для самых сказочных чудес, для самых сказочных чудес, для самых сказочных чудес. Наш прекрасный режиссер Инна Скорина. Спасибо большое. Браво нашим актерам, танцорам.
режиссерам хочется сказать хореографам спасибо. Анжелике Дрониной, прекрасный танец поставил. Где она? Кристина Ибрагимова, дайте к нам. Художник по костюмам Люба Кашпуренко. Звукорежиссер Даня Скотов. Мы очень старались, почти всю смену делали для вас этот спектакль. Спасибо.